Gialo зі сонця лине. Карма ведія сонця лине. Що нечисте, а й погине. Що нечисте, а й погине. Рони ріжуть всі боги. Рони ріжуть. И боги нас научат светить зиды, нас научат светить зиды. Саура, саура, рай рай сау сау сау, сау вышний сау вышний, вышний сау вышний, сау сау сие Сиева, Сиева, Истан Раживия, Сиева, Сиева, Истан Сиева, Сиева, Слава Ра. Ра. Митра сколько часов вы уже практикуете этот гимн? Ну, я, я Караслав, ты живой? Да. Я... Не разумела то, что там говоришь, что Карба, ведья, солнце, лыня. Карб это разновидность письменности. это Отсюда даже слово «карбованец» это или «выкарбоваты», «закарбоваты», то есть что-то качественно запечатлеть. Была такая технология, священные некие перстни дровицкой технологии, на которых были надписи, которые могли прикладываться к камню, и в камне оставался глубоко впечатанный этот значок. То есть… То есть как бы знание, надписи, священное писание, вет и солнца, льются. А, карба, веде, солнце льются, карбоведи солнце лыны. Нас научат святи деды. Навчат. Ну а что ж, не научают? Деды нам оставили там множество артефактов, которые можно осмыслять, и осмысляя их, можно лучше понимать веды, лучше понимать и мироздание, и с другой стороны начинать осмыслять веды не только вот как со стороны, что сейчас эти писания есть, а и со стороны того, допустим, какими именно пониманиями вед руководствовались те или иные древние авторы, которые писали, допустим, скандинавские саги или которые делали какие-то древние каменные изваяния и так далее и тому подобное. То есть, поэтому слава нашим предкам, слава Богам, слава Всевышнему раку. Караслав, я тебя хочу попросить, чтобы ты кратко изложил пошагово свое понимание строк Манкарического славления. Ты же мне не пояснил, Объяснял. Не. Было дело. Тогда сначала я дал, ты что-то практиковал вроде как. Потом ты пришел, ты задал вопросы того, что тебе было в корне непонятно, я тебе это объяснял. Это все непонятно. Но не помню. Э -э -э нет, Караслав, Вот то, что все непонятно, мне не принимается изначально. Я тебе дал то, что ты не понял или как, но кое-что ты у меня спросил, я тебе объяснил. Если ты остальное не спрашиваешь, мной подразумевается, что ты это настолько прекрасно знаешь, что и спрашивать не надо. Ну, а, а как я должен тебе в мозги забираться, чтобы понять, что не. Поэтому, как есть, как нету. Я испытал, что давай разъясняйте значение. Ты помнишь? Я тебе разъяснял некоторые значения. разъяснял. Разъяснял. То есть, не помню, какое. Есть даже запись, где я тебе разъясняю. Понимаешь? Да. Да? значит, так. Не дошло. Понимаешь, если я говорю, что так, и причем еще раз утверждаю, то можешь не спорить. Потому что значит что у меня есть доказательства, что именно так. Поэтому прошу достать текст, где он у тебя есть, и вкратце объясняешь свое понимание этого текста. Первое, четыре, три звукосполучения. Три слова, давай будем по-человечески говорить. Первые три. пославляются. ...высшие проявления... Звернені до высших проявлений. В смысле? Так, как тут написано. Э, не согласен с тобой. Смотри, первые три слова у нас что? Чтяши, чтяши, чтяши. Так же, что? А, ну, ты проиньши, ты же не про це. Мы проиньшим Я, значит, це Зачем? Хорошо, давай тогда называй, как ты понимаешь я уже сказал хорошо до высших... но только поскольку допустим у него нет текста то тогда прошу называть так слово это слово это слово Дальше. это а зачем означает... свои свара и свара пара раме свара высших проявлений свара Магисва прарам, могу самый про ну да то есть по сути дела ты должен понимать что всевышнего нету двух и нету его проявлений есть он один и обращение к нему в любом из его проявлений это и есть обращение к нему и обращение к нему абстрактно это и есть уже вмещающее в себе обращение ко всем его проявлениям. Но в таком разе, почему он чередуется по Хотя бы потому, что прославляются отдельные качества Ра. Сва и сва. Ну вот, к примеру, допустим, если у твоей мамы поломается где-то розетка или что-то такое, она могла бы к тебе обратиться. Сын мой электрик, почини, пожалуйста, розетку. То есть таким путем подчеркнуть, почему ты должен это сделать, потому что ты ее сын. И, допустим, почему ты можешь это сделать, потому что ты с этим делом знаком. Ну, к примеру. Ну, так и здесь подчеркиваются те э, функции Всевышнего, все его проявления, которые э, наиболее значимы для нашего понимания и к которым мы устремляем свое сознание не ругайся, пожалуйста. Это Всевышний Ра. Поэтому говорить, кто это, это ты уже создаешь некое язычество. Что вот есть некий абстрактный Всевышний, который неизвестно кто он, а есть вот конкретно кто это, кто то, кто еще кто-то. Вот его отдельные проявления. Это ложь. Есть один Всевышний, единый во всех своих проявлениях. Правильнее было бы этот вопрос задать так, а чем характеризуется или в чем особенности этой функции, этого проявления, этих имен Всевышнего. И я могу объяснить, что «сва» — это подчеркивание «святейший», «сияющий», «распространяющий свет», «истинный», «изначальный», «исвара», то есть «истинный», «истинно сияющий», «распространяющий истину во всех направлениях», «истиновержец», то есть тот, кто излучает истину». Часто в древних гимнах Всевышнего называют «исвара», «иствара» и «истиновержец» из тварух в Вересовой книге, допустим, запечатленной формы. Отсюда некоторые египетские формы, отсюда даже индийская «Ишвара», и в хетских текстах мне поразило то, что там встречается словосочетание, которое официально историками и хитологами переводится как Ишкур Адад, Ишкур Уту или Уту Ишкур. И написано, что значит Ишкур это бог такой мощный, наверное, бог бури, бог грозы. Но Уту это бог солнца, вот по шумерской аналогии. И относительно шумерского культа Уту, его связи с египетским культом Уджет история отдельная. Но вот что касается конкретно хетских текстов, я пока еще не имею достаточной доказательной базы, чтобы однозначно утверждать это как факт. Однако пока я высказываю свою гипотезу, что в хетских текстах не упоминается Ишкур Уту, а упоминается Искра Ата, то есть Искром Отец, Отец Искр, Уту Ишкур. Неправильная транскрипция. Правильнее было бы Искра Искора. Почему? Потому что в, том, в то время еще в языке после К часто ну, запечатлевался звук, позднее обозначаемый как твердый знак. Но они этот звук транскрибировали не как еле звучащее О, а транскрибировали как У. Что имеет связь? У нас есть буквица ОУК, допустим. УК. То есть это все имеет связь. Однако Уту-Ишкур мифологический из, из хетских текстов. Я практически на 80% считаю, что это имеется в виду именно Ата-Искра, то есть Отец Искр Всевышнего Так что даже там это запечатлено. Что с Ата-Искра? Ну не совсем. Там подчеркнута другая функция, что вот этот Ис-Ишкур, является как бы прародителем всех живых существ. Однако по разным лингвистическим и философским концепциям вот эта концепция имеет прямую параллель с индийской концепцией Махешвара, то есть великий Исвара. В свою очередь а, это имеет прямую аналогию с а, Исвараправией славянской ведической традиции. То есть нужно изучать языки, нужно изучать концепции, чтобы это понять. Далее. Мага Исвара. Думаю, что ты можешь понять уже. Но здесь подчеркнуто его могущество. Про Исвара. А, ну, великий, первичный, Ра, могучий, а, истинный свет, распространяющий по мирозданию. Три раза вы не чередуете. И отчасти равнозначность, отчасти эквивалентность, отчасти взаимосвязь, взаимоперетекание и так далее. То есть на самом деле я говорю только одну из граней. Все грани просто перечислять, это не хватит никакой во времени, это нужно ну, книги писать. Отдельные, где каждое имя Всевышнего будет разбираться, допустим, в контексте, если этого текста то в контексте того, насколько оно чередуется с другими именами, насколько вот 9 имен назад было то имя, сейчас это имя, а потом как оно перетекает в другое имя, и здесь отслеживается еще куча алгоритмов. Это отдельная работа будущих времен. Я называю только очень кратко, очень ну, максимально, чтобы дальше идти. Какое еще вопросы. если просто человек, который не знает возьми просто прочитает эти звуки и то и к Сразу же вопрос, а кому они адресованы? То, кто тут озвучен. А в ведической культуре, в отличие от иудаизма, не было табутирования имени Всевышнего. Поэтому не вижу причины, почему ты пытаешься как-то не упоминать себя Всевышним. Наоборот, с точки зрения вед, упоминание имя Всевышнего это э, действие благословляющее окружающее пространство. Нужно, чтобы кто-то укол в жеец и так, кто правильно их вымовляет, кое канал вымовляется. Нет, Ярослав, смотри, ты бежишь в разные стороны. Давай сейчас уточним, что смысла не произносить имя Всевышнего нет. Ты с этим согласен или нет? Да. Тогда скажи, пожалуйста, то, что ты пытался заменять имя Всевышнего, просто тот, кто здесь написан и все такое, это возникло случайно или ты под этим что-то имел в виду? случайно. Да. Ладно, тогда идем дальше. Тогда вопрос, если человек понимает, что это адресовано ко Всевышнему, так как же оно может не дойти ко Всевышнему? Более того, дальше, ты же понимаешь, что Всевышний всезнающий. Так же Ирика? Разве может Всевышний не знать, что делает человек, если в это же время Всевышний, будучи сверхдухом, так действует, чтобы тело этого человека существовало и чтобы человек мог произнести эти звуки? Так скажем, правильно. Нет, давай сначала разберемся с тем что мы разбираемся ты знаешь о том что всевышний является сверхдухом почему ты допускаешь в речи такую грубейшую ошибку с вопрошением того услышат ли всевышний нет э, не надо вот так уж вот, ему проясняется мы должны осознанно действовать. И если ты говоришь то или иное слово, то у нас в Аум Ар Аси написано «Арчи слово твердо». То есть, если ты это слово произносишь, должны быть какие-то подтверждения, почему оно вот именно такое. Если ты задаешь вопрос, значит, должны быть какие-то сомнения. Также же, Жирика? Ну, если ну, человек не знает, там, зміст, ну, поясню, Да не важно, что человек знает. Давай сначала со структурой мироздания. Всевышний является изначально всезнающим. Всевышний является тем, кто создал все реальности. Все миры, каждые закутки атомов а, и того, из чего атомы состоят, Всевышний является сверхдухом, то есть его проявлений а, на самом деле рядом с нами столько мирят, что нам даже это никогда не сосчитать ни в какой вселенной. И как вообще может возникнуть сама теория, что Всевышний чего-то не слышит? Объясни, пожалуйста. Возникла теория так, что когда промовлять эти имена, не знающие их смысл, без пояс, так, кто дым эффект? так скажем. А если уже больше так сведомлюющие, то есть он и свара, то больше такой так глубинные... Так это сто процент, Однако это не означает, что Всевышний чего-то не слышит. Это совершенно разное. Это все равно, как, допустим, мы говорим о популяции... как каналы что... А так просто, вот, Как связана растительность Гренландии с популяцией пингвинов? Вот так и тут. Одно дело, что Всевышний и так слышит все что говорится и делается в мироздании. Другое дело, что, конечно же, лучше, что мы все делали как можно более осознанно. И для начала даже просто знание, что все это имена Всевышнего, что все это вот древняя мантра, которая так построена, чтобы направить твое сознание ко Всевышнему, и при этом мысли о Всевышнем, о его проявлениях, о его действиях, о его наставлениях и так далее, и так далее, для какого-то микробазового уровня это уже хорошо, это уже то, что надо. И Всевышний тебя слышал бы, даже если ты матюкался, когда кто-то матом ругается Всевышний их слышит. Вопрос в другом, что именно эти слова, именно это звучание, в отличие от, допустим, современных языков или от ненормативной лексики, так, или даже от индийских мантр. В отличие, это славление построено так, чтобы, во-первых, при самом звучании гармонизировать окружающее пространство, гармонизировать на материальном, тонкоматериальном и душевном плане. Дальше, чтобы помочь богам понять, что ты не являешься хрюшкой и что тебе нужно помогать, вот, кстати, Датаяр нашел интересную фотографию, то есть не только я понимаю. Да. По всему городу, кстати, есть. Другие люди понимают, что многие современные люди фактически даже хуже хрюшек. Хрюшка, она на своем месте хрюшка. А эти получили тела людей, а действуют хуже свиней. Так что это не мое тоже уже личное изобретение, это уже, можно сказать, общественное мнение. Ну, Датаяр тебе покажет эту фотку, однако даже дело не в этом. Дело в том, что нам нужно развивать свою осознанность, и нам нужно общаться со Всевышним, не просто э, тарабарщину, повторяя какую-то, то есть не просто повторяя непонятные нам звуки, а понимая, как каждый из этих звуков связан с тем или иным проявлением Всевышнего. Тогда, конечно же, и эффект будет больше, но не из-за того, что Всевышний глуховат и иногда нас не слышит, а из-за того, что правильней мысли, чище мысли, мы сами себя как бы не загрязняем и наоборот совершенствуем. Это чуть-чуть разные аспекты этого вопроса, но в принципе ты прав что надо как можно осознанней. Для этого нужно изучить тексты, где описаны э, имена Всевышнего, э, производные от имени Всевышнего Сау, от имени Всевышнего Мау, Тау, э, разновидности лингвистических модификаций имени Всевышнего и так далее. Что скажешь? Да. Жаль, что Стэн Линни написал комиксы про пигменов, хотя фактически тогда это э, сразу было бы, наверное, уже не комиксами, а, а историей Америки. Да, тоже бачу на стене, там про написано. Идем дальше по тексту. Сварамха и Сварамага прави. Святейшая Ира, распространяющая свое могущество во всех срезах мироздания, могуществом своим устанавливающий порядок, великий правий истинный правитель мироздания. Рамхавие прави бхаваны. Ра Всевышний правий правитель всех богов, единственный истинно осознающий себя Бог богов. Свара Рам Свай Свара истина сияющий распространяющий лучи истины по мирозданию свето... светло сияющий Всевышний Ра, истинно истиновержец творец миров ну здесь мироздание не упоминается однако где он распространяет лучи имеется в виду что ну по мирозданию по всему ара чума могучий про Божий князь Сай Высший мира. Про Бог, ну это понятно. Князь Сай, сияющий царь мироздания, Высший Всевышний Ра, тоже понятно. Шукра Рахман Шукра Рахман, распространяющий свет, Шукра Рахман, духовный учитель, духовный просветитель и основа вообще ведической традиции. Ну, прославление его святого имени, устремление. И опять ты допустил ошибку. Там это должно звучать сразу, а не на имя Гай отдельно. А тут Аум Шукра а, а, перед, сларам, перед... Ау... Ну, потому что то идет обращение просто ко Всевышнему. И мы дальше, это уже не начало обращения ко Всевышнему, там уже сколько обращений было. А дальше мы еще и обращаемся вот к Шукра Рахману. Аум Шукра Рахмана Сва на имя Гай. Ну ты тоже это должен знать. Магарзар — проявление Всевышнего в качестве кого? Ну, не, ну снова, зачем ты так все искажаешь? Магарзарь дословно великий резчик мироздания, то есть Всевышний, идея того, что он как бы взял заготовку Вселенной, и вот как обычный резчик по дереву берет деревяшку и вырезает там ложку или вырезает статуэтку, так и Всевышний отделил Алатара там от первичной тьмы, там все это как бы вырезал, сделал Алатара в виде такой хорошей конструкции. То есть, ну, э, сказать, что Магарзаль это для тех, кто режет по дереву, это, ну, ну, убийца можно просто от, такого, от такой формулировки. Поэтому я прошу, чтобы ты формулировал эти фразы осознаннее все-таки. Да, <связывается> есть, допустим, в «Девяти основах духовного развития прямой запрет на ложь. И имеется в виду, что не только вот надо не лгать, это в смысле, если тебя кто-то там спросит, допустим, сколько времени, вот, чтобы сказать столько времени. А имеется в виду также, чтобы не допускать лжи в формулировке слов. Когда человек, имея в виду себя душой, говорит, ну вот все мы души, все такое, это также является ложью, в принципе. Это также противоречит одной из девяти основ духовного развития. И когда, допустим, ты какую-то фразу формулируешь или в ее в примитивнейшем варианте, или как-то так, чтобы типа не отвечать, получается, что ты также совершаешь грех лжесвидетельства. К сожалению, сейчас язык так построен, что многие слова, когда мы произносим, это уже ложь, грязь и идиотизм. Но я призываю, чтобы, по крайней мере, эту грязь убрать тех случаях, где это можно убрать. Я к предыдущему. К тому, что ты сказал, что магарзарь, но это для тех, а, кто понял, режет да, по дереву.